Итак, снова здравствуйте, я приветствую вас на своем канале Здоровье и красота от морковки. И сегодня речь пойдет о храпе. Сами знаете, когда человек рядом храпит, то, конечно же, не уснешь. И даже это, конечно, и раздражает. Поэтому многие ищут способ, как бы от этого оградиться. Другими словами, ищут средства, которые помогут не только слышать храп, но и даже избавиться. Итак, почему же храп возникает? Храп возникает по разным причинам. Основная причина храпа связана с тем, что во сне у человека непроизвольно расслабляется мягкое небо и язычок. Возникает вследствие вибрации мягких тканей гортани и глотки, обусловленной особенностями анатомического строения человека. Итак, это одна из причин. Вторая причина – это обычный насморк. Это когда человека просто забит нос, он нечем дышать, он дышит через рот. И тем самым тоже вызывая определенные, скажем так, колебания. Ну и, конечно, часть звуков или воздух может проходить и через нос, и происходит такой своеобразный храп. Третья причина храпа связана с тем, что у человека слабое сердце, а также повышенное давление. Поэтому зачастую, когда вы слышите храп, то вы можете буквально сразу определить, чем человек болеет. Либо у него насморк, очень такой серьезный, либо у него сердечные заболевания. Между прочим, сильный храп может достигать громкости 112 дБ. Но как обычно, человек, который храпит, он не слышит собственного храпа, а мешает только окружающим людям. Из-за чего утром сосед храпящего человека чувствует себя невыспавшимся, утомленным и даже раздражительным. Итак, какие же методы лечения могут способствовать уменьшению или излечению этого храпа? Как я сказал, насморк, его просто нужно лечить. А те, кто страдает сердечно-сосудистыми заболеваниями, конечно же, на это нужно обратить внимание и идти лечиться. Но есть очень одно интересное средство, которое эффективно помогает человеку вылечиться от храпа. Или, по крайней мере, уменьшить храп во сне. Для этого человеку нужно всего периодически, скажем, по 15-20 минут играть на обычной дудке или на духовых инструментах. Как замечено, человек, который играет на дудке, издавая определенные музыкальные звуки, это касается и тех, кто играет и на губной гармошке тоже, производит определенную технику дыхания, при которой тренируются верхние дыхательные пути, развивается мускулатура и укрепляются ткани неба, а также и носоглотки и гортани. Многие задаются вопросом: это хорошо, это человеку нужно этим заниматься, но когда вы едете, например, в поезде, и ваш сосед так храпит, то что делать, как быть? Не пинать же его каждый раз. Хотя, между прочим, и нужно было бы периодически такого человека, скажем так, шевелить, чтобы он просыпался, потому что он получает удовольствие, а окружающие люди нет. Итак, что же нужно делать? Оказывается, есть такие вещества, которые способствуют уменьшению храпа во сне. То есть, если ваш сосед храпит, просто нужно это вещество побрызгать вокруг его лица, после чего он надолго перестает храпеть. Итак, и что это за вещество? Конечно, можно предположить, что это обычная вода. Между прочим, холодная вода очень хорошо воздействует. Но эта вода не простая, а насыщенная эфирными маслами, такими как миндальное, абрикосовое, анисовое эфирное масло из бергамота, а также лимонное, апельсиновое и мятное эфирное масло. Делается это следующим образом. Человек, который рядом храпит, вокруг него нужно разбрызгать смешанную с водой эфирное масло, которое я упомянул выше. Желательно разбрызгать около лица, чтобы ароматная вода попала на лицо этого человека, или хотя бы на одежду, на одеяло и так далее. И храпящий человек, вдыхая эти запахи, будет постепенно переставать храпеть, потому что вот эти запахи положительно влияют на нервную систему человека, успокаивают его, улучшают его дыхательные пути, и, конечно же, влияет и на насморк, и на сердце. Конечно же, это может быть не стопроцентный вариант, но тем не менее, он достаточно эффективен. Еще хотелось вот что добавить. Нужно помнить, что у некоторых людей на определенные запахи могут проявиться аллергии. Для кого-то это будет не очень, скажем так, серьезная аллергия, то есть человек там прокашляется, просморкается и все, и успокоится. А для кого-то это может плачевно закончиться. Поэтому, конечно, будьте с этими веществами аккуратны, внимательны. Не обязательно человека набрызгать вот эти эфирные масла, а можете на себя побрызгать, и он будет чувствовать этот запах. По крайней мере, он не будет так ярко выражен.
Есть еще такие способы, тоже очень интересные, когда человек храпит, и к нему подходит и резко хлопает в ладоши. И человек просто хоп, просыпается, а потом быстро опять засыпает, он даже не понимает, что происходит. Но после этого храп прекращается на некоторое время. А некоторые, знаете, еще берут, распыляют вокруг носа этого человека порошок красного перца. Из-за чего красный перец, попадая в нос человеку, и человек начинает чихать и просыпается и перестает храпеть. Но так, конечно, еще раз скажу, будьте с этим осторожны, чтобы не навредить и себе, и окружающим. Лечите свое здоровье, если вы храпите. Расскажите людям, которые этим болеют, что нужно делать для того, чтобы излечиться, потому что некоторые люди просто даже не хотят лечиться или вопрос на это не обращают внимания. Кстати, есть еще один очень интересный, замечательный способ, как приостановить храп у храпящего человека. Вы многие, наверное, заметили, что тот, кто храпит, у него обычно открыт рот. Для этого берете обычную соску детскую и вставляете ему в рот. И этот человек перестает прям мгновенно храпеть. А на этом все. Оставляйте ваши комментарии. Возможно, у вас есть какие-то свои способы, которые помогают избавиться от храпа у себя, либо у соседа. Будьте здоровы и до новых видео. Пока.